продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях генеральный директор аптечной сети «Ригла» Александр Филиппов. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Также в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Полина Звездина. Александр, вот у нас есть определенные форматы. Классический наш вопрос первый – это вопрос о том, что вы для себя выделяете. Ну, естественно, можно как в личной жизни, но в основном нас интересует в профессиональной жизни. Что вы выделяете как наиболее яркий момент прошедшего 2015 и 2016 года? Что вы считаете главное произошло или произойдет вот в ближайшее время? Ну, наверное, событий главных много. Самое главное, что произошло в 2015 году, мы не испытываем страха. Мы не испытываем страха перед кризисом, мы знаем, что нам делать. Может, не все у нас быстро получается, но самое главное, что мы чувствуем себя в этом отношении достаточно уверенно. Он уже прошел, вы как-то определились, что не так все страшно, или его и не было никогда? Ну, конечно, кризис не прошел, и я думаю, он будет продолжаться еще несколько лет. Мы это видим по бизнесу, мы это видим по нашим результатам, мы их, надеемся, трезво оцениваем. Тем не менее, старая известная истина, что кризис дает возможности, кому-то, наверное, создает трудности. И поскольку мы в кризис зашли в достаточно хорошей форме, мы чувствуем себя более-менее комфортно. Много планов на 2016 год. Наверное, один из самых таких ключевых моментов, что мы поменяли некую основу управления сетью, перешли на форматное управление. В этом смысле сделать придется очень много. Мы наконец-то начали активно развивать свой формат Живика, и на него у нас тоже есть определенные надежды. Вот. И чего мы хотим, чтобы наши надежды оправдались. И ожидания. Александр, вот смотрите, 15 и 16 год, как мне кажется, был характерен, 15 и 16 остается таковым значительным ростом конкуренции, причем как в области соревнований между российскими и иностранными производителями, но и ритейл был очень ярким с точки зрения изменения структуры рынка. Причем, как появились прямые или продолжают увеличиваться прямые конкуренты, да, извечному королю рынка Ригли появились достойные, как минимум по размеру, компании на рынке, которые могут помериться и с точки зрения объема, и с точки зрения количества магазинов. Для вас какие вызовы вы видите в этом и какие предприняли или предпринимаете шаги, чтобы Ригла продолжала оставаться ведущей аптечной сетью? Ну, расскажу. В первом квартале прошлого года аналитики как-то нас сразу отодвинули на второй план. И, наверное, может быть, мало кто верил, что мы это лидерство не сдадим. И мы его, в принципе, пытались удержать. Но не лидерство ради лидерства. На самом деле, действительно, рынок меняется, и конкуренция происходит во всех областях. И не только в области продаж, это в области IT-технологий, в области интернет-продаж. Безусловно, кризис заставил ускориться многие процессы. Это такой катализатор. Поэтому боимся ли мы каких-то конкурентов, выделяем ли мы кого-то? Ну, я скажу, наверное, что нет. Мы каких-то таких целей для себя не ставим. Мы сосредоточены в большей степени на создании внутренней конкурентоспособности. Как бы это ни было там, может быть, громко сказано, мы видим основные резервы у себя внутри. И пытаемся всячески поднимать свою конкурентоспособность. Пытаемся автоматизировать ручной труд. Пытаемся автоматизировать управленческие какие-то процессы. И, наверное, в этом смысле наша конкурентоспособность, она у нас внутри.
Что сложно, наверное? Сложно, наверное, сразу развиваться во всех направлениях. А по-другому быть не может. Потому что если ты занимаешься чем-то одним, ну, например, совершенствуешь логистику, либо товароснабжение, либо какие-то отдельные процессы, то, безусловно, ты где-то отстаешь. Поэтому вот задач иногда больше, чем людей, которые их могут решать. Поэтому в наших задачах, конечно, быть игроком и в интернет-пространстве, в продажах. Конечно, это и офлайн. Конечно, мы должны внедрять технологии в управлении товарными запасами, логистикой, ценообразованиями. И поскольку компания активно растет, значимой становятся управленческие технологии. И если уже говорить про лидерство, то рынок действительно нуждается в лидерах. Не в одном лидере, а в целом пуле лидеров. И это лидерство не определяется только оборотом. Вообще бы, я бы сказал, на сегодняшний день рынок нуждается в лидерах, которые будут устанавливать или определять новые форматы и стандарты работы. Потому что рынок в какой-то степени очень разношерстный, он разный, каждый видит бизнес по-своему и каждый по-своему прав. Кто-то развивает аптеку для того, чтобы ее потом продать. Кто-то развивает свой бизнес, и для него главная цель – это доля рынка. Вот у нас классический вариант. Мы работаем для того, чтобы зарабатывать деньги акционеру, для того, чтобы у нас были деньги на развитие. Вторая задача – тратить эти деньги эффективно. В общем-то, ничего сложного. Пока у нас получается. Если вернуться к конкуренции, московский рынок с точки зрения конкуренции как оцениваете? Просто очень разные как раз таки оценки у разных лидеров рынка. Кто-то считает, что там еще потолок очень далеко, кто-то считает, что открываться уже реально негде. Вот как вы думаете? Ну, тут все на самом деле очень просто и понятно. Московский рынок – это самый крупный рынок в Российской Федерации. Безусловно, за этот рынок конкуренты будут бороться. Можно ли развиваться на этом рынке? Да, можно будет на этом рынке развиваться и сейчас, и через 5, и через 10, и через 15 лет. Почему? Потому что этот рынок все время каким-то образом перераспределяется. Даже если рынок не будет расти, все равно борьба за этот рынок, она будет становиться все жестче и жестче. Кто будет побеждать на этом рынке? Конечно, клиент проголосует рублем, это однозначно. А для того, чтобы клиенту предоставить весь тот необходимый спектр услуг, который этому клиенту нужен, нужно быть конкурентоспособным и в области товара, и в области предложения на кассе, и в области бронирования, интернета и так далее, так далее, так далее. Тот, кто будет делать это лучше, чем другие, тот и будет этот рынок забирать. И даже если на какие-то периоды будут появляться какие-то лидеры, назовем там монополисты, это вообще ненадолго и не навечно. То есть у нас есть монополисты стать на московском чемпионом рынке? Трудно. Еще труднее удержать эти результаты. Вы сказали, что вот идет некое перераспределение. То есть в Ригле есть такой момент, что вы, может быть, отслеживаете какие-то места, которые освобождаются, или как? Что вы подразумеваете под перераспределением? Ну, во-первых, аптек действительно достаточно много. Мы видим локальные рынки, на которых там могут находиться в одном доме несколько аптек. Но когда ты начинаешь заходить в аптеку, начинаешь себе задавать вопрос, почему туда ходит, а вот сюда не ходит. Выходишь из метро, слева аптека низких цен, впереди аптека оптовых цен, чуть левее ниже нижнего и так далее, так далее, так далее. Ну и что делать клиенту? Ну, все он попробует, он протестирует и выберет ту аптеку, в которой у него будет больше доверия, где будет персонал лучше, где будет ассортимент лучше, где будет ниже дефектура, где в конце концов будет просто чище и светлее. Поэтому, когда мы видим точку, мы определяем
необходимую площадь, мы определяем конкурентов, определяем, можем ли мы в этой конкурентном окружении конкурировать, каким форматом, какую долю мы займем, и после этого принимаем решение. Что неправильно и что происходило в 2015 году, и вот на сегодняшний день эта история закончилась, это попытка перебивать аптеки клиента путем предложения собственнику большей арендной платы. Ну вот я считаю, это как бы путь в никуда. Вот, с кризисом эта история стала гораздо меньше, если не сошла на нет. Вот, Александр, мне кажется, мы достаточно ярко и полно поговорили о моменте взаимоотношений аптеки и покупателя, и о важности того, что если у тебя есть уникальные какие-то преимущества, уникальное предложение, то остается вопрос платежеспособности и объема того сегмента, который готов платить за это уникальное предложение. И поэтому существует много разных форматов в любые времена экономические. Я бы хотел затронуть немножко другой аспект, который является не менее важным. Это взаимоотношения аптек, аптечных сетей с производителями. Ведь вот эта гонка, которую мы наблюдаем по размеру аптечных сетей, то есть когда аптечные сети становятся все крупнее и крупнее с точки зрения количества числа магазинов, точек, где продается аптечный ассортимент, он же вызван больше не тем, что вы, как аптечная сеть, пытаетесь предложить все больше и больше сервис конкретному покупателю. Конкретный покупатель, ему важно, есть вы рядом с его домом или работой, или нет. А 1000 вас или 2000 вас конкретному покупателю гораздо менее важно. А вот производителю это очень важно в взаимоотношениях с аптечной сетью, с тем, насколько плотно он готов работать с аптечной сетью. И на рынке, вот опять же, сформировалось там, ну, так скажем, очень условно 3 подхода. Ультраскоростной – это, в общем-то, ассоциация, которая может за 2 года вырасти с 700 аптек до 2000, с 2000 до 5000 и так далее. Но, правда, это не совсем классическая аптечная сеть. Второй подход – это покупка крупных или средних аптечных сетей. Мы знаем примеры, когда аптечная сеть вырастает от 1000 до 2 или до 3000, просто покупая достаточно большими кусками, 500, 200, 100 точек в каждой приобретенной аптечной сети. И есть способ, который приверженцем который слывет Ригла и вы лично, это органический рост, когда аптечная сеть перерастает путем того, что организует свои собственные новые точки в тех местах, которые оценили и выбрали, но как бы с нуля, не покупается готовая существующая сеть с ее преимуществами и проблемами. Вот в данных условиях, в условиях этой некой гонки для того, чтобы стать наиболее значимым партнером для производителя, вы остаетесь приверженцем органического роста или какую-то комбинацию будете в дальнейшем использовать? Но я начну сначала. Конечно, трудно говорить о том, что аптека может предоставлять какие-то уникальные возможности. Мы не можем действительно продавать какой-то фреш и так далее. То есть товар у нас в том или ином смысле одинаков. Но мы можем клиенту, если мы его понимаем, предоставить именно ту категорию товара, дешевого, либо дороже, либо иногда откровенно дорогого, потому что именно это ему нужно. Вот понимать своего клиента и есть правильный маркетинг. Что касается нашего развития. Мы действительно приверженцы органического роста, но мы никогда не отрицали возможности покупки сетей. У нас большой опыт покупки сетей в 2006-2007 году, и, как мне кажется, мы это делали достаточно неплохо, поэтому все проблемы одной стратегии и другой мы очень хорошо понимаем. Вы действительно правильно сказали, что когда ты покупаешь сеть, то ты покупаешь не только выручку, но и проблемы этой сети.
Второй момент, как правило, если это региональные сети, то они используют другую систему налогообложения. Вот. И все, что имеет значение, это та экономика, которую мы видим. Почему в большей степени органическое развитие? Потому что рынок сейчас очень волатилен, он очень изменчив. Мы ждем каких-то законов, мы ждем каких-то других изменений. Поэтому, когда ты покупаешь сеть, по сути дела, ты берешь деньги акционера, но в определенный срок обещаешь ему деньги эти вернуть. И вот спрогнозировать выручку, наценку на 5-7 лет вперед стало гораздо сложнее, чем 10 лет назад. Именно поэтому мы меньше обращаем внимание на покупку сетей, вот, и больше свои усилия направляем в органику. Второй момент, если уже говорить про слияние и поглощение, мы действительно ведем переговоры, мы идем постоянно, но те сети, которые, на наш взгляд, понятны, прозрачны и имеют перспективу, ну, либо они себя оценят дорого, вот, а исправлять чужие ошибки нам не хочется, нам некогда. Вот. Ну и как у нас такая шутка есть, там, плохих аптек мы сами открыть сможем. Про поглощение. Как вам кажется, почему опять в конце прошлого года именно вот Риглу и Протек выбрала в качестве вот объекта дезинформационной атаки относительно того, что именно вот Ригла купит опять? Вы знаете, мы вообще стараемся не поддаваться слухам, каким-то вбросам и так далее. Периодически кто-то рассказывает, что кто-то Риглу покупает, Ригла кого-то покупает, там, да. Но нету времени реально обращать на это внимание. И я потом, уже когда сделка произошла, хотя я на самом деле не очень верил, что это будет реальностью, вот, понятно, что нужно было сохранить какой-то товародвижение. Вот. Ну и мы видим, к чему сейчас там это пришло. Там действительно наши коллеги из-за пятых испытывают большие сложности с товаром. Мы это видим реально там. Вот. Поэтому... То есть они хотели ваше доброе имя использовать, чтобы им товар отгружали? Нет, не наши, они хотели, чтобы не только там, наверное, Протек, там, либо они хотели просто, чтобы дистрибуторы до последнего там дня не останавливали им отгрузки. Ну, как-то так, я думаю. Причина только одна. Вот еще один аспект. Сейчас многие аптечные сети достаточно энергично развивают собственную торговую марку, потому что это одно из немногих направлений, наверное, на которых можно убить сразу двух зайцев. Первое, достаточно сильно дифференцироваться от других аптечных сетей, потому что марка принадлежит вам и ни у кого не может появиться, и здесь вы из прямой конкуренции уходите. С другой стороны, это группа товаров, которая пока еще позволяет достаточно приличную маржу, и за счет этого достаточно хороший доход по этому направлению. Опять же, там тоже играет роль размер, да, товарооборота в всей сети, потому что, опять же, вовлекаются производители, в данном случае уже те производители, которые под заказ аптечной сети производят, они тоже имеют определенные минимумы, объемы партии, которые вы у них заказываете и забираете. Вот исходя из этого, вы как оцениваете перспективы собственной торговой марки в фармацевтическом ассортименте? И опять же сюда немножко привлекая тот факт, что скоро, возможно, этот ассортимент, а по некоторым позициям уже, возможно, может продаваться как в большом ритейле, так и в интернете и так далее. Ну, то есть это не рецептурные лекарственные средства в основном.
Ну, мы так проскочили производителя, но, наверное, вернемся к этому вопросу. Что касается СТМ. Мне хочется сказать, что ничего нового. Как говорит наш президент, ничего нового. Весь мир уже этот путь прошел, либо движется по нему. Поэтому, если наблюдать, что происходит по сторонам, то, наверное, никакой особенный путь мы не найдем. Что для нас такое собственная торговая марка? Ну, в том плане, как ее развивали наши коллеги, у нас была замечательная возможность посмотреть, как это делают наши коллеги, и избежать тех ошибок, которые они делают. Первое. Мы считаем, что собственно торговой маркой можно не заниматься, если данная категория позволяет тебе иметь приличную доходность. То есть, если можно не делать, то лучше не делать. Вот, потому что возникает большое количество дополнительных компетенций, которые не являются исключительными для розницы. Появляются элементы логистики, появляются элементы контроль качества и так далее, и так далее. Это не свойственная функция розницы. Вот. Если доходности в этой категории нам не хватает, то бизнес начинает искать пути поднятия этой доходности. Вот тут появляется СТМ, а у нас есть еще на рынке такое понятие условное СТМ. Вот. В нашем понимании мы делим действительно СТМ, это те торговые марки, либо те SKU, которые являются трафикообразующими. Вот если за этими товарами идут к нам, вот это для нас настоящий чистый СТМ. Остальное это товары, которые повышают маржинальность данной той или иной категории. Вторая особенность. Мы жестко ограничиваем себя в количестве SKU. Это было с самого начала. У нас нету погони, и мы не хотим сделать наши аптеки полками для продажи СТМ. Какой бы маржинальности мы там не достигали. Потому что в аптеку наш покупатель пойдет за лекарствами. И СТМ это дополнительная возможность продажи или допродажи. Безусловно, есть еще категория дешевых препаратов, которые на рынке продавать сложно, с одной стороны, но рынок в них нуждается, и сейчас эта особенная тема обсуждается, и мы уже с прошлого года этим вопросом занимаемся, потому что для дистрибутора это невыгодные позиции, с одной стороны, поэтому мы вышли на заводы и стали заводить дешевые МНН, для того, чтобы была возможность купить эти дешевые позиции. Вот. Тоже все это идет, поскольку мы должны логистические функции выполнять тут сами, идет по линии СТМ. Но это никакой не СТМ в том понимании, как я сказал. Как-то так. Цепляясь за слово дешевое, у вас же есть бренд Живика. Как он себя чувствует, что вы с ним собираетесь делать? Оживлять или оживлять? Рынок нас подвинул к этому. Наверное, мы здесь где-то, может быть, опоздали, с одной стороны. С другой стороны, мы этим брендом занимаемся уже 2 года. Мы сначала внимательно изучали, опять же, наших коллег, которые достигли хороших результатов. Это и Озерки, это и Фармкопейка, могу еще называть успешные дискаунтеры. После чего мы сделали этот проект, попробовали его и сейчас намерены активно развивать. Что касается каким будет Живика, то мы ее видим не просто дешевой аптекой, а аптекой, обслуживающих определенную категорию населения. Это аптека, которая будет работать с хроническими больными, людьми, которые постоянно нуждаются в лекарствах и, безусловно, точно знают, сколько это должно стоить.
Вот это главная наша категория. Все остальное это сопутствующие покупки. Теперь немножечко к инициативам, о которых вы сегодня тоже вначале упоминали, что рынок постоянно меняется, постоянно обновление всевозможного законодательства. Две наши любимые темы последние года, 2,5, наверное, продажи лекарств в супермаркетах и продажи лекарств через интернет. Начнем с супермаркетов. Вы вообще, как вам кажется, это реально может убить аптечный рынок? Вы участвовали вот в написании писем, которые писали разные организации, в том числе Национальная фармацевтическая палата? Ну, отвечу. Да, безусловно, я принимал участие в обсуждении этих вопросов и даже лично голосовал против, потому что на самом деле для рынка это будет катастрофа. Катастрофа случится только в том, что действительно рентабельность на рынке у аптечных сетей и аптек она невысокая. Рынок, безусловно, в этом случае кардинально изменится. Вот. Но пострадает в большей степени то население, которое живет не в крупных городах. В крупных городах аптек станет меньше, но они будут. Но они без будут, лекарств да. как бы не останутся. А вот в деревнях, каких-то поселках городского типа и так далее, население может остаться вовсе без лекарств. Когда наши коллеги ссылаются о том, что в Европе это стандартная практика, то тут есть некое лукавство. В Европе вы не купите лекарства без рецепта. И основную массу продаж аптека делает через рецепты, через ту категорию RX. Вот, поскольку у нас рынок другой, у нас рынок OTC, и большое количество лекарств, которые продаются в Европе, в Англии по рецептам, у нас продается без рецепта. Соответственно, И даже те, которые у нас продаются по рецепту, у нас продаются без рецепта. именно так. Поэтому выводить лекарства на полки магазина, это означает усилить тенденции к самолечению. Это первое. Потерять контроль за движением лекарственных препаратов по всей стране, потому что ни одна контролирующая организация она с этой задачей не справится. Вот, если вернуться к продажам лекарств в интернете, вроде бы тоже ни одна контролирующая организация с этим не справится, но однако же, насколько я понимаю, это все-таки благо. Почему? Ну, смотрите, Все равно продают? Нет, мы не продаем. У нас интернет-портал есть, интернет-продажи есть. Более того, мы будем делать 3 сайта по форматам. Будет интернет-аптека Ригла, интернет-аптека Живика, интернет-аптека Будь здоров. Безусловно, дистанционная продажа, доставку лекарств мы отменили. Вот, и несмотря на то, что мы лекарства сейчас покупателю не доставляем, то есть эту услугу мы убрали, и ждем изменения в законодательстве, оставили за собой систему бронирования. Вот. А год к году у нас интернет-продажи выросли больше, чем на 80%. Это без учета доставки. Ну, то есть мы не доставляем. Только бронирование. Только бронирование. А доставляем мы только фармацевтические продукты, если клиенту это нужно. Ну, это копейки. И еще один момент тоже из нашего законодательства хотела бы затронуть. Это реклама рецептурных лекарств на телевидении. Как вам кажется, во-первых, поможет ли это каким-то образом аптечному рынку? Ну, то есть, вообще, учитывая, что это именно рецептурные препараты, то есть, по идее, человек именно в аптеку за ними пойдет. Это с одной стороны, а с другой стороны, самолечение, отсутствие рецептов и всякие разные другие разности. Я бы ответил на этот вопрос ниже следующим образом. Нужно не запрещать и наказывать. Сегодня аптеку не наказывают только ленивые. За отпуск без рецепта, за несоблюдение норм хранения, санпинов и так далее. И никто даже не
подумать, что некоторые условия просто невозможно. Знаете, вот есть на улице места, где без нарушений проехать нельзя. И все знают, приходи в любую аптеку, и ты всегда понимаешь, что это будет. Последний пример, когда вдруг... Да, входа понадобилось, нет? Ну, во-первых, два входа это по БАДам. Слово фармацевтический холодильник привело к тому, что вся, там, 90% российских аптек не соблюдают правила хранения лекарственных средств. Надо разобраться, что есть рецептурные препараты. Это первое. Препараты, которые могут действовать на пациента, там, на его нервную систему и так далее, действительно должны быть строго под рецептом. Без рецепта отпуск его запрещен, но у нас в рецептуре есть совершенно безобидные препараты. Вот тут надо сделать разграничение. И правила-то очень простые, что надо увеличивать препараты строгой учетности, как раньше было, его расширять. И фармацевт, провизор должен в аптеке знать, что отпуск подобного лекарства без рецепта есть нарушение вплоть до уголовного. Все остальное надо разрешить, оно по факту уже есть. По факту уже есть, и эта данность, это надо просто принять. Второй момент. Но самолечение-то увеличится. Второй момент. Это доступ к этому рецепту. На сегодняшний день не так просто получить рецепт. Совсем непросто. Соответственно, это вторая история, которую надо признать. И если у человека есть рецепт на руках, то надо ему сказать, что этот рецепт выдан вам не на 14 дней, не сроком на 1 месяц, там, не знаю, на полгода, либо еще как-то. А еще лучше, я думаю, за этим будущее иметь электронный рецепт. И мы с большим интересом наблюдаем за экспериментом в Волгограде, где внедрили электронный рецепт. Мы, безусловно, будем в этом всячески участвовать, потому что это верно, это правильно. Врач выписал рецепт, и он появился в аптеках. Клиент приходит, пациент в аптеку, набирается фамилия. Мы видим, что этот рецепт имел место быть. Видим фамилию врача. Вот так во всех цивилизованных рынках. Ну вот, говоря о будущем, и действительно можно сказать, что, наверное, вопрос разрешения рекламы рецептурных средств очень плотно увязан с тем, чтобы эти рецептурные средства отпускались по рецепту, а он, в свою очередь, становился более контролируемым, управляемым, а именно электронным рецептом. Вот говоря о будущем, программа соплатежей рецептурных лекарственных средств, которые продумываются, к сожалению, буксуют, но все-таки идея сохраняется, когда человек с электронным рецептом, придя в любую аптеку, в частности в вашу, может предъявить свою карточку, провизор обнаружит у себя в компьютере, что этому конкретному человеку, гражданину, был выписан такой-то рецепт, и отпускает ему по этому рецепту, зная, что часть какую-то компенсирует ему определенный бюджет, а часть он возьмет, собственно, непосредственно с этого человека. Вот вы насколько готовы к этой стратегии, насколько вы верите в то, что эта программа запустится при нашей с вами жизни активной? Вы знаете, самое интересное, что мы уже 5 лет работаем в этой системе. То есть у нас уже есть добровольное лекарственное страхование. Мы сотрудничаем со всеми крупными страховыми компаниями, не буду называть. Ну, все практически крупные. У нас есть специальная технология, специальные сервера под это дело. И застрахованных у нас там цифру сейчас побоюсь сказать, ну, наверное, больше 100 тысяч точно. Технология очень простая. Страховая компания там страхует каких-то там людей, там, не знаю, там, Газпрома, Сбербанка и так далее. Есть страховое покрытие, есть рецепт, есть четкая идентификация этих рецептов в аптеке.
Есть четкая отчетность при страховой компании. Если лекарство отпущено не по тому рецепту или не по тому списку, то просто не оплачивается. Но у нас эта технология есть, мы работаем и рассказывали об этом и Минздраву и так далее. То есть все это реально, все это возможно. Это не какая-то мистика. Вот можно прийти и посмотреть, оно есть и работает. Насколько верите и ожидаете, что оно будет работать на уровне всего государства? Тут вопрос не технологии, тут вопрос готовности, наверное, государства иметь средства для покрытия этих страховых. Ну да, программ. то есть или федеральный бюджет, или ФОМС где-то. Технологически это все реализуемо, это все сделано. Мы там, может быть, свою технологию не раскрываем, но не думаю, что она какая-то уникальная. Ну, это все. То есть инфраструктура готова, осталось вопрос за реальным решением на уровне государственных органов. Да, мы готовы поддержать в этом отношении в зоне своего присутствия, своей технологии, там, любую программу. Хорошо, спасибо. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». У нас в гостях был генеральный директор аптечной сети «Ригла» Александр Филиппов. Спасибо большое. Спасибо. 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 Всего хорошего. Увидимся в следующий раз.